Одиця конференція на програму дискусія і далі короткі доповіді до трьох трьох хвилин, п'ять слайдів. І диференціація резистентності від інших мікроорганізмів. Ця е, робота була заявлена від Сергія Дмитровича Шаповала. тому вам перше слово. Саме ці два питання прошу висвітлити. Можливість виявлення резистентності, як ви це робите, і диференціація резистентності від інших мікроорганізмів, від інвазії інших мікроорганізмів. Данную проблему мы решили использованием, вернее, определением качественного состава флоры установки из них одна к сожалению только в государственном, государственном учреждении. Использование данной методики в короткие сроки позволяет не только выявить возбудителя определить чувствительность данного возбудителя к антибиотикам но и также выявить при наличии гена при наличии золотистого стафилокока ген МРСА. Из, из общего числа возбудителей синдрома генетической стопы золотистый стафилокок выделен почти в 23%. Из них ген МРСА выделен у 60%. При этом выявлена такая особенность, которая позволила распределить уже пациентов с выявленным геном МРСА еще на три подгруппы. При этом у первого типа МРСА была чувствительность к большему количеству антибиотиков, аминофикозитам, паркиноводам, макролитам и так далее. У МРСА тип 2 чувствительность к липоапептидам, липоапептидам, гидроциклинам. И третья группа МРСА – это вообще как бы, панрезистентный вид. Сопоставив два чувствительных вида золотистого статута МРСА, мы пришли к заключению, что среди этих... Сравниваем мы полного или уже больного автоматического анализатора и обычного аппаратуре. И как быстро по вашей ситуации, в вашей клинике, на вторых сертификат, на первых сутках, вы получаете возможность антибактериальной терапии на травме. Как вторым, на третьем сутках. Раньше не было часто пилоков, и только именно в Конечно, на вторых, вообще мы выявили у 160 пациентов 23 вида возбудителей. Из них золотистый статус составлял 23%. Сергеевич, можно два слова сказать? Зачай, Значит, это, знаете, мы тоже э, занимаемся сопровождением детской стопы. И если кто долго работает, знаешь, в советское время была одна из, из таких направлений борьбы с резистентностью к это смена антибиотиков в стационаре. Три года одни антибиотики, потом эти снимается в следующий стационар. Вы это все помните, так, где смена антибиотиков. И вот там прекрасно посидите хирурги, я думаю, что вряд ли кто из присутствующих назначает периодической статье цифазолин. И тем не менее мы получили буквально в наших исследованиях, эта статья опубликована в хирургии Украины, это четвертый номер за 2012 год. И мы получили 32,7 штаммов стабилококка чувствительных цифазолинов. Спасибо. Давно ведомый способ борьбы с антибиотикорезистенцией их ротация. То може в якості рекомендацій конференції записати, що от доцільно Росія, тобто, ну, таким наказовим порядком. Ну, наказове зараз так. багато проходить, але якщо ми всі дійдемо до такого пристропу і будемо це застосовувати, це буде краще, ніж І Ще є чи є думки з цього приводу. І в нас вийшло 27,3 метод резистент, ну, то є цифри. Ну, і mm -hmm. так, от, в анкомісі нас було 92, 2, інсулідін 90, 0, моксифлоцесин 61. Так, так. Це, та, це засвідчує, що фактичні дані, вони, нам треба шукати способи боротьби і з стійким антибіотикорезистентним скрайдом, і думати про інші